Привет! Греюсь возле нашего камина на салоне «Фамильный огонь». Он у нас тепленький, он у нас нагревается всем корпусом, дает температуру на 60 квадратов примерно помещения. За пару часов здесь комфортная, теплая атмосфера. Кроме этого, у него есть хорошее преимущество, что мы можем сушить сырые дрова. У нас есть запас сырых дров, потому что мы спиляли возле магазина дерево аварийное, и поэтому они не настолько сухие, чтобы горели хорошо. Мы их подсушиваем прямо на нагревающемся коробе камина. Это действительно удобно и практично.